Kia Cerato не запускается. Значит, выхлопа нету. Сначала подумали катализатор. Оказалось, все там уже выбито без нас уже. Цепляю осциллограф, смотрю метки ГРМ, значит, есть коленвал и есть датчик распредвала. Только датчик распредвала впускного. Метки совпадают. 28 зуб. Все хорошо. Выхлопа нету, мотор не заводится. Начали дальше смотреть. Думали, может быть, фазорегулятор, но все было проще. Кулачки впускного и выпускного вала смотрели в одну сторону. То есть это было неправильно. Сняли шестерню, оказалось, сорвало направляющую, отрезало. Так что всем удачи.